Дорогие друзья, мы сегодня находимся, ну как в Анапе. Милый двор. А эта Анапа находится на 15-м километре Вилюйского тракта. Представляете, замечательная дача. Мы сегодня находимся в гостях у Виштака Василия Матвеевича, заслуженного работника народного хозяйства, ЯССР и человека, который много-много лет отдал нашей республике. Это бамовец. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как вы создали вот этот вот просто замечательный рай, ну просто как в Анапе где-нибудь. Ну, сначала предисловие, как я вообще попал сюда, к нам, значит, в Якутию. Так. Вот. Закончил школу милиции, значит, меня направили, значит, на БАМ. И я на БАМе, значит, работал в органах внутренних дел. БАМ начался, значит, в 22 году. Ну, начало его было, он только, значит, начался, значит, со Сковородинского района. И, значит, с октября месяца. А уже основу начал его уже 26-й год. Он полностью уже пошел Тында, Беркакит, Золотинка. И начал уже Нет, полностью но это же не сюда. 26-й, это же, наверное, Нет. 70-е годы или как? 70. Я именно... Да, сегодня 22-й год, у вас просто Да. вы перепутали. Да. Значит, ну, получается, вот 1900, я и говорю, Да, что ну, вот. естественно, Да, конечно. вот. Поэтому и отработав 8 лет, мне пришлось уйти по болезни с органов, а, значит, работая в органах, Северо-Восток Химмонтаж строил Нюрнбергскую ГРЭС. Вот. И там мы познакомились с главным инженером и с бывшим руководителем, Спартак Степаном. Значит, вот. И, значит, он меня, значит, пригласил, говорит: Василий Матвеевич, ну, знаешь, что вы такой человек инициативный, вы не хотели бы, значит, мы хотим создать на базе Северо-Восток Химмонтажа совхоз, чтобы кормить, значит, работников. Потому что Северо-Восток Химмонтаж, смотрите, он, значит, более 8700 человек, это Читинская, Амурская область и наша Якутия. И поэтому, значит, получилось таким образом, что в 91 году я дал В согласие. 81-м. Нет, уже 91 год. Я сначала в Тынде работал, я не хочу там за Тынду, после этого я еще не сразу переехал Ну, в общем, туда. в 90-е годы вы Да, создали... я в 91 году создали, значит, на базе, значит, это, ну, нашего треста Северо-Восток Химмонтаж. Это было первые теплицы на Челюскина, вот. И начали выращивать зимние, впервые в республике, зимние овощи. Теплица, это, вот она у нас, у меня их было 2 теплицы. То есть это далеко-далеко до Саюри. Да. Значит, и впервые, значит, в республике Северо-Восток Химмонтаж, у нас был, мы создали свой свинарник, свой колбасный цех, вот, и полностью наши работники получали бесплатно ежемесячно 1,5 килограмма копченостей, 1,5 килограмма до 2 килограммов, кто хотел, значит, мяса свежего. Вот, инкубаторию мы там же, значит, создали, мы инкубировали до 14 миллионов яиц. Тоже это все было бесплатно. Поэтому получилось так, что я и друзей много, значит, поимел, ну, заимел в нашей республике. Вот, благодаря вот тому, что мы впервые завезли индоутку в нашу республику, завезли мы. А страусов вы не заводили? Нет, мы не заводили. Индоутку завезли мы. Ну и, значит, Михаил Ефимович первый был, значит, сниматель урожая, значит, зимней теплицы. Высокий гость. Да, это 60 градусов мороза, и он сам лично в белом халате срывает, значит, овощи. Это есть книга памяти, зафиксирована там, значит, и я там, и он. И мы впервые начали пчел разводить. Впервые в республике. Какой вы деятельный. После это этого какая мы широта. собирали до 3,5 тонн меда. Вот. На Магане, значит, попросил, значит, у полей мы начали садить,
значит, специально, значит, цветы для того, чтобы медоносы, вот, чтобы собирать нам, Василий значит, урожай. Матвеевич, а первые теплицы ваши, они где были построены? В А- Нерюнгри или здесь, Нет, здесь, в Якутске? да, в Якутске были Магане? построены. Нет, почему? На Челюскино. Там и контора, там, где наша УПТК, где завод, Мгм. и вот эта теплица, они там сейчас остались, две остались теплички-то, вот. То есть еще с тех времен. Да, еще с тех времен они. Ну, А сейчас как их вы передали в отапливали частный. их? Это электричество было? Нет, а у нас же там своя котельня, значит, это, ну, мне приходилось даже для того, чтобы, у меня, вот, считайте, у нас было 4,5 тысячи свиней и кормовой базы, немножко, значит, у нас оказалось, ну, как недостаток, потому что поля все были заняты. Я подошел к Михаилу Ефимовичу, потому что мы с ним очень были хороших отношений с нашим президентом. Он дал команду Бородину выделить для совхоза «Монтажник» часть, значит, земли, чтобы мы могли обеспечивать, значит, кормовой базой значит, ну, животных-то. Но ничего не получилось. И я договорился с руководством Иркутской области и в Киринске взял деревню Красноярово. И оттуда выращивал там зерновые, гречиху, овес, ячмень и возил его сюда. Правда, что тогда был руководителем, значит, Лорпа Патратий, ну, мы заключили договор, что я ихних работников тоже включаю, значит, вот в питание, и мы таким образом, вот, а так мы землю и не дали. Вот. Слушайте, какой вы руководитель. Ну, теперь вы руководите своим дачным хозяйством. Да, И ну, а теперь, вот, значит, создали некий такой вот, ну, просто уголочек рая. Скажите, пожалуйста, давайте поговорим про урожаи, которые вы собираете, конечно, в каких-то немеренных количествах. Ну, допустим, про помидоры. Поговорим? давайте, Пройдемте, да, пойдемте покажите посмотрим. свое хозяйство. Как у вас тут. Ну, начнем, наверное, Всё с теплицы или удобно, начнем с улицы, как красиво. удобнее. Ну, давайте с теплицы начнем. Вот у нас теплица, да? Да. Ну, у вас тут, я гляжу, Это тепличка, которая, значит, просто, видите, почему мы стали вот здесь. Раньше она была засажена у меня полностью помидорами. Так. Но все дело в том, что вот над нами растет 3 лиственницы. И они получились, значит, кроной закрыли от них солнце. А для помидоров нужно солнце. Без солнца, видите, вот помидоры начинают вытягиваться. И потому, Они просто идут да, я солнышко, вынужден был, значит, здесь сделать совместную, значит, такую небольшую, ну, те сорта, которые, значит, у нас, вот это у нас якут. Наши, значит, Наш. он же и уличный, он и такой-то. Это Но- наш научно-исследовательский институт. ну, он, знаете, научный. он лучше всех, значит, вот пока вот в этой, значит, затемнении, он лучше всех пока себя чувствует вот с тех других помидор, потому что и сибирский скороспелый, значит, и, значит, Оленька, они растут у меня или на улицу, или в той теплице, в которую мы, значит, вот мы с вами зайдем. Друзья дорогие, у кого теплица находится немножко в тени, Да, лучше помидоры да. не высаживать совсем. да, ну или высаживать, если уж Да. такой возможности Наши нет. сорта лучше Потому что вот всё-таки- деревья, конечно, пилить довольно-таки Нет, да и я не нельзя, хочу их да. пилить, и нельзя. Поэтому и нельзя, да, поэтому Урожай такой не а, совсем. сорт якут, Да, так и называется, это да, якут у сорт нас, якут? да. Наш научно-исследовательский институт. Они, видимо, создали такой сорт, который как раз-таки может прекрасно себя чувствовать Да, но вы в знаете, нашем климате. есть как-то вот мы те года брали, он не такой высокий, даже был в теплице. А в этом году почему-то он стал более высокий. Может быть, почва как-то стала немножко другая. Может быть, климат в этом году у нас какой-то, видите, Он непонятный. меняется, да, может Да. быть, сейчас идет глобальное потепление. Вот, скорее Конечно всего, же, да. растения в первую очередь это чувствуют, ну и люди тоже чувствуют, конечно же, особенно вот гипертоники там, ну и у кого низкое давление. Скажите, а как вы готовите почву для своих помидоров? Вот якут у вас в какой почве? Расскажите Значит, про почву. я, Вы значит, сдаете что? анализы какие-то? Да, я, конечно, я каждый год сдаю анализы. Значит, у меня потому что знакомых-то еще когда совхоз-монтажник был, поэтому у меня лаборатория-то, ну, мы с ними на Конечно, широкую человек руку. с большими Да. связями. Так. Перегной, Мгм. значит, 1/3 часть. Значит,
получается, значит, 6 частей земли Мгм. и одну часть песок. Так, записываем прям. Ага. Вот. Перемешиваю, и потому что для помидор жирная почва не подходит очень никак, хорошо. да, она будет буйствовать лист, а плоды давать он Да. не будет. Ну, так. говорят, вот как огородники говорят, вот на своем сленге, ну, значит, зелень будет, ну, как бы сказать, жировать. Жировать, да, она будет жировать, поэтому, а плодов не будет совсем. Мгм. Поэтому лучше вот То для есть него зелень лучше вроде бы жесткую. будет радовать нас. Да. Ух, какой он такой зеленый, такой вот прямо листья такие крепкие. Но плодов не будет. В отношении полива. Поливать нужно 1 раз в неделю. Мгм. Если уж сильно жарко, поливать только вечером. Только вечером. Иначе мы сожжем листья. Да, ну и они сами тогда, это самое. Для полива, значит, я вот, чтобы нам потом не возвращаться, никаких химикатов в свои выращивания всех растений, в том числе и помидоры, не использую. Только настой на хлебный, отходы от хлебного кваса. А здесь он есть у вас настой? Ну вот я его, мы в том теплице пойдем, он по-моему, есть, я, вот, если он есть. А вот эту ботву можно вот? Ботву обязательно. Вот это ботва, это которая... листики вы оборвали, Да. видимо. Это обрывать для того, чтобы их потом Вы замочить. оборвали, видимо, перец, да? Ну это и перец тут есть, и помидоры есть, мы потому что лишнее все обрабатываем, кроме, значит, огурцов. Огуречной. Огуречные сюда не идут. Почему? Сам лист, он жесткий получается, и он забирает, значит, ну, он не дает ту консистенцию настоя, значит, Микроэлементы, микроэлементы, то есть, да. он не надо, его не надо ложить. Лучше, вот я говорю, траву, вот мокрицы, самая лучшая мокрица, Ну, лечебное мокрицу, растение. кстати, да, мокрицу даже употребляют ведь и в салаты. Так То есть и это очень салаты, полезно. конечно. А можно и лебеду, все растения, которые есть. Ну и особенно сейчас то, что цветут, Да, цветоносы все, да, конечно, да. Цветы. Вот, и, значит, вот гуманит, значит, ложу один раз, это как перед тем, когда я высаживаю помидоры. Это Гуманит это вот- гуманит калия, что ли? Да, ну вот он продается в магазинах у нас, там он идет как удобрение. Я его, значит, на 10 литров всего, значит, 2 столовые ложки. Это на 100 литров получается баночку. Вот перед этим заливаю марганцовку, развожу с ним и заливаю землю перед посадкой. Перед посадкой. То есть тем самым вы делаете, что вы обеззараживаете, Да. И обеззараживаю, Профилактируете и какие-то профилактику, значит, от всяких, значит, там, заболеваний, да. И она как, гуманит, он еще и как удобрение, получается, идет. Он как поддержка. Вот для То есть этого. там азотистых много? Да, да, нет, да. подождите, гуманит это же калий, да? Калий, в основном? да. В основном калий. А азот это все-таки навоз, вот все, что с Да, навозом да, ну я связано. говорю, вот потому что перегной там уже... А начали- навозом вы пользуетесь? Нет, я только уже готовый перегной. У меня с нашей девушкой заключен договор, она мне постоянно привозит его. Очень, значит, классически, очень идеальный у нее. Она к этому относится без всяких там примесей, без ничего. Можете подсказать адрес вашей девушки? Я потом Татьяне Николаевне скажу обязательно, потому что надо брать у нее, она сюда часто привозит. Вот, кстати, у нас вот 15-16 километр, она сюда, значит, постоянно сама, значит, и Поставляет привозит, и сама перегной. выгружает, да, и сама. Изумительный, просто не пожалеете, если будете ними Вы использоваться. сдаете анализы, вы сказали, вот на содержание в почве, ну, в общем, состав почвы. Каким должен быть состав почвы, ну, поскольку вы все-таки, можно сказать, и агроном, да? Ну, понимаете, значит, чтобы он не был закисленным. Обязательно. Это самое, То есть значит, любое растение культурное, Да. скажем, да, вот эти овощи наши. если, значит, корнеплоды, кислотность повышается, значит, все, значит, надо побольше тогда добавлять, значит, будет, Калийных. значит, а вот, значит, Калий, фосфор. просто, нет, я говорю, что золу, с этого побольше, значит, добавлять нужно золу. Вот И тогда, зола раскисляет да, почву она все, очень да, она хорошо. тогда очень То хорошо есть, действует. обратите внимание, друзья, вот какие-то огородники, они используют очень много химии, ну, скажем так, химии, ну, может быть, органическая, неорганическая, да, микроэлементы и так далее. То есть то, что производят заводы в больших количествах, и у нас они в Якутске присутствуют в специализированных магазинах. Но наш герой использует только те удобрения, которые, ну, скажем так, совершенно природного такого
Без всяких, да. состава. да. Конечно, без То есть всяких, это без всяких зола, химических, значит, без всяких это этих трава. самых. И я с удивлением сегодня узнала, друзья дорогие, что, оказывается, нельзя использовать, ну, нежелательно, да, именно листья, вот пасынки мы убираем, помидорная ботва, ой, простите, огуречная Огуречная. ботва, а помидорную наоборот Да, можно да, можно, использовать. нужно даже. Даже нужно. Именно для помидоров, помидорная ботва. Помидорную ботву, даже когда вы настаиваете, вот если капуста даже будет у вас, значит, цвести, то ее надо поливать этим, чтобы убрать, Отпугнуть. отпугивать вот всех насекомых. Дезориентировать их, да, да, вот этих да. насекомых. То есть этот запах такой Запах вот именно от помидорный, Кстати, да. многие помидоры не выращивают по той простой причине, что начинается аллергия. Аллергия, у людей, да, да. Но У запах людей такой бывает очень, аллергия, да, и поэтому запах, это самое. Да, помидоры, ну, естественно, и у нас аллергия, у Да. каких-то вредителей тоже, видимо, такая У большая многих аллергия. людей, которые работают с помидорами, не Мгм, каждый может появляться аллергия. А как, смотрите, многие говорят, что нельзя в одной теплице высаживать одновременно и помидоры, и огурцы. У вас тут, Ну, ну, в общем, у вас все на свете здесь сразу. да. Одновременно и перцы себя прекрасно чувствуют. Смотрите, какие завязи И красивые. базилик, Плоды какие красивые. и базилик, укроп. Да. и салаты. Мгм. То есть как вот это все удается? Почему вы проветриваете? Вот я вижу у вас Да, форточка, видите, да? вот где помидорная часть и перечная, а я их сажу так напротив, чтобы, значит, она была более проветриваемая. То есть часть- обязательно создать необходимо какой-то некий сквознячок, да? Конечно, потому что, чтобы, значит, для огурцов нежелательно, значит, а для помидор и перца, значит, лучше, чтобы был, значит, проветривание. Мгм. Мгм. Ну и между растениями, обратите внимание, друзья, есть такое, в общем-то, хорошее такое пространство. Они совершенно друг с другом прям вот вплотную не стоят, и поэтому, видимо, все это создает прекрасные условия, и земля, естественно, да, самое главное, это Да, почва, конечно. и уход, и создает вот такой прекрасный оазис, где одновременно можно вот в теплице выращивать одновременно сразу несколько культур. Хотя я вот слышала, что и я вот сама так высаживаю, то есть у меня огурцы растут вместе с перцами. Ну, говорят, они очень хорошо дружат, то есть как бы друг другу не мешают. А оказывается, можно еще и высаживать помидоры. Вполне себе. Да, да. Да, но помидоры, опять-таки, мы отметили, что они очень такие, запах имеют такой очень сильный, да, и поэтому и отпугивают. А может быть, действительно, они еще и оздоравливают климат, микроклимат вашей теплицы. Ну, скорее То всего, есть, да. да, за счет- и не создаются вот всяческие там болячки, Да. заболевания какие-то у растений. Ну, Ну, вот у тьфу-тьфу, вас и да. у огурчиков, огурчики очень красивые, чистенькие листики, здоровенькие. Очень много плодов. Скажите, а вот огурцы, какие сорта вы любите и сажаете? Это у вас скороспелые, да, сорта? Да, ну вот это шошо, вот есть. Вот Шошо это. так и называется? Да, да, Шошо. да, шошо. Но они у меня, значит, так, а тут у нас, значит, с вами, так, ага, Покажите, пожалуйста, на камеру, Мгм. что вы там вот, вот. хотите нам показать. Это апрельские. Вот это длинное. Ага. Вот молодой человек. Вот он. Вот это апрельский. Ага. Вот. Вот Сорт это апрельский. апрельский. Ну, Это, он такой крупный. это салатные, кисло-сладкий сорт. Это как раз для салата. Очень удобный. Вырастает очень быстро. Мгм, Вот. скороспелый. Да, Ну, скороспелки. запоминаем, дорогие друзья, потому что мы сегодня говорим А мы сейчас, когда в ту тепличку профессиональным, пойдем, там вы можно видите, вот сказать, какие, агрономом. какие шушо. Давайте, а вот эти вот? А вот это они и есть, вот эти вот шушо, А, это которые мы всё там... шушо. Да, Так. вот такие, которые они сейчас... Ну, очень интересные они такие. Вот и они формой такой, или это все-таки чего-то Вот, не смотрите, хватает видите, им вот немножко? так вот. Вот он ровненький, красивенький. Вот, посмотрите. Вот, смотрите. Это просто собирали это самое. Мгм. Это я, уже такие, чтобы вчера, значит, собирали, тут много их было, вчера собирали, я специально оставил, чтобы, Показать. Да, показать именно для нашей ну, программы. оператор для вас, попробует сразу для будет, вас, для будет кушать. Чистенький, наших можно дорогих телезрителей. не мыть, можно кушать просто так, Спасибо так большое. что это, Да. сразу можно.
Давайте покажем нашу емкость. Вот именно что вы собираете сюда. Видимо, вы еще должны вот битком набить, да? Ну да, они потом, мы когда в ту Растения. теплицу То есть, пойдем, посмотрите, друзья дорогие, это у нас вот листики это с перца. с перца, да. Да. Вот это вот у нас листики. Это помидорные. Это уже помидорная ботва. Да, да. То есть да. мы должны вот это все хорошенечко Да. А мы когда в ту теплицу пойдем, мы в этом это самое. умять, а потом вы заливаете водичкой. Водой заливаем, и она Так. будет стоять, значит, минимум 3-4 дня. И только после вот по прошествию Процеживаем, Мгм. добавляем, значит, вот, В 10-литровое вот сюда, ведро. в 10-литровую добавляем, значит, пол-литровую банку пепла, Мгм. размешиваем. И Это в смысле вы на 10 литров воды? да, вот На 10 литров воды. на 10 литров воды. Да. 10-литровое 10 ведро. литров Мы ведра. добавляем сколько пепла, вы сказали? Ну и вот баночка вот, ну вот такая вот. Ага. Это у нас примерно Ну, сколько 250 здесь? получается, да. 250, да. Да. Полная баночка. Да. Это мы пепла золы. так. Разводим его, Мгм. но перед этим надо пролить, Мгм. а потом уже, значит, Вносить, значит, добавочки вот наши. добавочки туда. Это будет подкормка да, для наших, это подкормка. Мгм, для наших урожаев Да. будущих. Скажите, а вот с какой частотой вы это делаете? Ну, вот это, значит, делаю где-то один, значит, раз в неделю. Мгм. Это когда вот, урожай уже, просто один раз в неделю. Мгм. Один раз в неделю. Да. Вот, друзья, то есть уже понимаете, что вот агроном вот нам советует таким образом ухаживать за своим огородом. Ну, естественно, это все на практике проверено. То есть, если, допустим, нам специалисты говорят другие, что нужно подкармливать один раз в 10 дней, ну или там в 14 дней, да, раз в 2 недели, то есть здесь можно природными такими вот... Да, потому что он не Да. влияет ни на рост, не влияет, ни на химические никакие, То есть, ни на органику. без использования, конечно. да, какой-то, ну, какой бы то ни было химии, то есть можно подкармливать наши растения почаще. Они уже краснеют. Вот тут у нас, вот это сибирский скороспелый. Ага. Вот это вот. Так, ну-ка, давайте расскажите быстренько. Вот. Сибирский скороспелый. Вот это сибирский скороспелый. Вот по ним, значит, видно, видите, красивые такие плоды, гроздями совсем. Вот, какие гроздочки красивые они совсем. Очень, это кисло-сладкий сорт идет и для засолки, и для, значит, салатов. Ну, замечательно. На улице чувствует себя изумительно. Мгм. Здесь еще одна теплица. Тоже она посвящена совершенно, вот отдельно у нас на 2 отделения поделена теплица, тоже достаточно такая просторная, и она половинка одна Вот видите, вот это тоже сибирский скороспелый. Видите, посвящена помидорам. он немножко, значит, видите, в этом году по теплице он немножко, там более завязанные такие, значит, гроздья. Здесь поменьше. А это дамский пальчик вот здесь вот. Дамский пальчик. Ну, он такой, смотрите, какой он. Да. Очень миниатюрный. Но они есть помидор. разные. Они есть Они продолговатые, больше- а есть вот такие. Они крупные, да, вырастают? Нет, вот как раз он не крупный. Не круто. То есть, видимо, очень хороший для Да, засолки. вот такой для засолки вообще Даже- изумительный. Да, он. немножко Но вот они чуть еще есть побольше такие немножко вот как сливки. черри, такая. побольше черри чуть-чуть. Да, вот да, похоже да, что-то. да. Да, и, конечно, в баночке в нашей они прекрасно поместятся. Но мне кажется, для засолки самое то будет, да? А вот это наш, вот наш вот этот с вами, смотрите. Шоша. А, вот еще одно. Да, и вот этот сорт, видимо, самый И вот любимый у вас. смотрите, он есть и такой. Мгм. Видите, вот он. И вот такой. Скажите, а вот ваша зимняя теплица, когда вы работали руководителем монтажника, какой сорт вы там сажали? Ой, вы знаете, значит, Огурцов. там, значит, ну я много, я ярославец садил, я их привозил из Кубани, потому что это чисто тепличный был такой. Дамский пальчик, есть и огурец тоже такой есть. Дамский пальчик, то Вот, есть да. небольшие, видимо, Малышок, это все тепличные эти растения-то. Вот. Поэтому они очень хорошо в наших этих самых... Это кубанские сорта, выращены там научно-исследовательским институтом Кубани, земледелия. Но у нас они почему-то вот на севере очень редко вообще используются.
Дорогие друзья, ну вот, чтобы добиться вот таких вот урожаев, буквально сейчас в эту пору, на 3 августа 2022 года, ну и в следующем году, и потом в последующем, возьмите на вооружение советы нашего бывалого огородника, бамовца, замечательного человека Василия Матвеевича. Пробуем?